Всем доброе утро, дорогие подписчики! Всем привет! Всем привет! Вы на канале The Moskvins. Нам очень хорошо здесь. Нам очень хорошо в окружении тех людей, которые нам встретились. Обнимаем вас, любим, с любовью. The Moskvins. Там, где живет зима, вот бы теплей поймать мне и моей принцессе замок на следующий месяц. Здесь кочевой уклад, нет своего угла. Строить мы здесь должны, счастье передвижны. Наше богатство вашим приставам не отсудить и не конфисковать. На краю берега скалистого следующий день с нуля нарисовать. В багажнике пусто, но та пустота является золотом. Мы летим налегке, распихав по карманам воспоминания и молодость. Мы свободные путники, мы аскеты пути человечего. Мы давно перешли за черту под названием терять больше нечего. Но мы те, кто идет наугад, мы те, кто встречает рассветы в горах. Мы те, кто не знает, куда повернет эта жизнь через месяца два-полтора. Мы не знаем сегодняшний день, недели, не знаем на счете осталось ли денег. Какая эпоха, во что нас оденет, куда приведет провидение. Они хотели бы нас обобрать, но никак одного не учтут. Никакие суды и законы у нас не отсудят любовь и мечту. Они хотели бы нас запугать, сломить и окутать отчаянием, но любое отчаяние лишь укрепляет сердечную мышцу ночами. Здесь не работают правила, здесь не работает старый режим. Ведь наши ракеты заряжены счастьем, куда мы стреляем, там ножик за жизнь. Завтра новое время, мы даже не знаем, каким оно будет. Мы племя страны перекрестков, мы бездомные дети распутий. Тебя кто-то зовет за окном, из теплой кровати за город. Там за рекою далекой разносится музыка нашего табора. Страшнее дождя и грозы звенит тишина непокинутых комнат. Электронные звуки готовых ответов страшнее призывного горна. Страшнее морской болезни, всегда одинаковый вид из окна. Страшнее мозолистых ног, когда засиделся так, что уже не догнать. Размеренно тихие дни, для нас это способ особенных пыток. Страшнее бурана и снежного плена, долгая вязкая сытость. Нам подскажи, гроза, что положить в рюкзак. В нем самым ценным, честно, будет свободное место. Страстно любить нельзя, все, что с собой не взять. Строить мы здесь должны, счастье передвижны. Наше богатство вашим приставам не отсудить и не конфисковать.